Блеснолетняя, Ленинград. А вы думали, что в СССР только на колебалке ловили? Смотрите, какая красота. Новая. Такой крэнк. Ну, не шумящий. Он, видимо, деревянный, не знаю, еще сделан, да, скорее всего. Вот такие вот глазки. Тройничок новый. Острый, замечательный. И есть еще паспорт. Ленинградский завод, Балтика, блеснолетняя, Дельфин 3 и 25.06.86 года. Вот такая вот красота.